и катера. С вами комментатор танкового биатлона Николай Федоров. Ну что ж, все готово для начала. Посмотрим, что получится в этом заезде, какие будут результаты. К тем командам, которые уже выступили в индивидуальной гонке, мы вернемся немного позже. Ну а пока трасса конкурса. Друзья мои, трасса конкурса на экранах. Экипажи стартуют не одновременно. С правого фланга начнет первыми выступление сборная Таджикистана. Ну а далее Абхазия, далее Южная Осетия и Катар. Судьи этого заезда: от Катара капитан Мухбарак Халид. От Южной Осетии полковник Владимир Загоев. От Абхазии майор Ираклий Сигуа. И от Таджикистана полковник Насимджон Шарипов. Итак, я представляю экипажи этого заезда. Танк зеленого цвета. Республика Таджикистан. Командир танка старший лейтенант Сайдмумин Муминов. Наводчик-оператор старший лейтенант Мурудов Фирус. Механик-водитель капитан Мирзоев Саиджон. Таджикистан, танк зеленого цвета. На второй огневой дорожке танк синего цвета. Республика Абхазия. Командир танка курсант Фирманян Армен. Наводчик-оператор курсант Гогия Руслан. И механик-водитель курсант Гвинджия Алан. На третьей огневой дорожке танк желтого цвета. Команда Республики Южная Осетия. Командир танка подполковник Таймураз Губаев. Наводчик-оператор лейтенант Андрей Сабанов. Механик-водитель старший лейтенант Салтан Кулухов. Южная Осетия, танк желтого цвета. И на левом фланге танк красного цвета. Экипаж государства Катар. Командир танка старший сержант Дахим Хамед Дахим. Наводчик-оператор сержант Хамед Хисам Хамед. Механик-водитель старший прапорщик Али Мохаммед Аль-Надиля. Итак, все готово для начала заезда. Звучит горн на полигоне Алабина. Это и есть команда для того, чтобы экипажи заняли штатные места в танках Т-72Б3. Считанные секунды до старта первыми начнут гонку танкисты Таджикистана. Старт не одновременный, разница 1-2 минуты. Но как только выполнит огневую задачу первый экипаж Таджикистана, сразу же будет стартовать экипаж Абхазии. Абхазия, Южная Осетия впервые выступали в прошлом году, как и Катар. Таджикистан довольно-таки опытная команда, выступает уже далеко не в первый, не во второй, а если не ошибаюсь, четвертый раз в танковом биатлоне. Итак, в прошлом году сборная Таджикистана, друзья, очень хорошо выступила в индивидуальном зачете. Экипаж под номером 3 таджикской сборной занял первое место в индивидуальной гонке во втором дивизионе. Время было 28 минут и 13 секунд. Второе место было тоже у таджикистанского экипажа. 29-22. А вот Южная Осетия была третьей в индивидуальном зачете. И результат показала 31 минута 49 секунд. Абхазия на 10-й строчке. Лежащий экипаж. В прошлом году одним экипажем как раз таки была представлена сборная. 34 минуты 25 секунд. Катар выступил немного хуже. 42 минуты 3 секунды. Но я думаю, в этом году покажет результат лучше, чем в прошлом. Итак, старт дан. Индивидуальная гонка. Второй дивизион. Время пошло. И время пошло в первую очередь для Таджикистана. Командир танка старший лейтенант Муминов Саид Мумин командует своим экипажем. Первая задача, это, конечно же, задача механика-водителя: пройти змейку, участок маневрирования, внимательно, осторожно лавируя между столбами, выйти в ограниченный проход и дальше отправиться всей командой на участок загрузки боеприпасов. В отличие от первого дивизиона, во втором не используются дополнительные боеприпасы. В случае непоражения мишени номер 12, цепляет, друзья мои, цепляет сейчас таджикский экипаж. Стоп. Придется зайти на штрафную площадку. За нарушение порядка преодоления препятствий, любого абсолютно препятствия, главный судья соревнований направляет команду на пит-стоп. Площадка штрафного времени. На площадке штрафного времени экипаж выполняет норматив номер 1. Это контрольный осмотр машины.
Загрузка боеприпасов. Вашему вниманию останавливается экипаж, глушит двигатель, механик-водитель. Все 3 члена экипажа выбираются из танка. Обозначает построение и начинает загружать снаряды. Артиллерийские выстрелы калибром 125 миллиметров. Все экипажи в этом заезде на танках Т-72Б3, как и все команды танкового биатлона, за исключением китайской сборной, та традиционно привозит свой тип 96Б. Завтра у нас с вами уже будет возможность понаблюдать за китайской сборной, за их выступлением второго экипажа, как раз таки на китайском танке тип 96Б. И завтра, друзья мои, болеем за наших. Завтра выступает сборная России, второй экипаж, Южный военный округ. Также в этом заезде примет участие и Узбекистан. Но это будет завтра, а пока загружены боеприпасы. Сборная Таджикистана докладывает о готовности продолжить движение и отправляется на участок ведения огня. 3 штатных артиллерийских выстрела, 3 мишени номер 12. Дальность до цели 1600, 1700 и 1800 метров. Итак, зеленая мишень появится уже через несколько мгновений. Внимание! Внимание на экран. Да, и вот она мишень. Наводчик-оператор ведет поиск цели. Самостоятельно открывает огонь. Как только цель наблюдает, прицелился и можно стрелять. Инфографика нам отображает 3 танка. 3 танка зеленого цвета не пораженные. Как только мишень будет поражена, один танк сразу же сменит свой цвет и будет не столь ярким. Ну, хотелось бы, чтобы все 3 танка зеленого цвета сегодня поменяли свой цвет. И, собственно говоря, результат огневой работы, результат боевой стрельбы был высоким, на оценку отлично. Итак, внимание, стрельба. Самая яркая, самая значимая стрельба в танковом биатлоне. Стрельба из танковой пушки. Наводчик-оператор старший лейтенант Фирус Муродов. Окончил Омский танковый инженерный институт. Выстрел! Есть! Хорошо, хорошо. Идти в том же духе, в том же направлении. Вторая мишень 1700 метров. Тут, может, и не стоит сейчас торопиться, а сконцентрировав максимум всего своего внимания, отработать на огневых задачах. 3 огневые задачи в индивидуальной гонке. Стрельба из танковой пушки, стрельба из зенитного пулемета и стрельба из спаренного пулемета ПКТ. Но это будет немного позже. У каждого круга своя огневая задача. Вторая мишень в поле. Выстрел! Прекрасная работа. Хорошо идет таджикская сборная. Сделали много работы, провели много работы над ошибками прошлого года. В прошлом году экипажам Таджикистана удалось занять лидерские позиции во 2-м дивизионе исключительно благодаря механикам водителя. Если вспоминать прошлый год, пораженных мишеней было крайне мало. А сейчас 3 мишени поражены. Блестящая работа, наводчик-оператор. Можно продолжать движение по трассе конкурса без штрафных кругов. 2 штрафных круга на трассе справа и слева. Соответственно, по 500 метров каждый главный судья соревнований определяет, на какой круг заходить, если мишени будут не поражены. Но таджикская сборная лишила себя этой уникальной возможности проехаться по штрафному кругу и продолжить движение по трассе конкурса, стремительно отправляясь к 2-му участку ведения боевой стрельбы. На трассе конкурса очередная команда Республика Абхазия, синий танк. В этом году Абхазия представлена уже 3 экипажами. Еще раз напомню, в прошлом году 1 экипаж, фактически было пробное участие в танковом биатлоне. Как и у Мали в этом году у нас есть дебютант конкурса. Команда Мали также приехала в составе 1 экипажа, участвует, так сказать, присматривается, изучает трассу, изучает мишени. И в следующем году, я думаю, уже приедут в полном составе. Повтор. Прекрасная работа. Еще раз повторю. Просто хочется сказать огромное спасибо той подготовке, которую демонстрирует нам экипаж и в первую очередь наводчик-оператор. Но напомню, у механика-водителя была ошибка на змейке. Придется зайти на пит-стоп. Брод в исполнении механика-водителя выбирается на противоположный берег без остановок. Это одно из важнейших условий. Нельзя допустить остановки, скатывания назад. Механику-водителю нужно выбрать правильно передачу. Но пока удается каждому механику-водителю, выступившему уже в этом году, справляться с бродом. Да и в целом немного ошибок допускают на препятствиях. Загрузка боеприпасов. Абхазская сборная готовится к ведению огня.
Во втором дивизионе 8 команд в этом году, друзья. Киргизия, Лаос, Таджикистан, Мьянма, Катар, Южная Осетия, Абхазия и Мали. Мали уже выступили. Один экипаж в этом году от Мали, курсанты Дальневосточного высшего общевойскового командного училища. Итак, есть весь экипаж в боевой машине. Нужно закрыть люки, обязательно закрыть люки. Ни в коем случае нельзя начинать движение. Люк закрыть нужно. Нет, не вздумайте. Ребята, собраться, вспомнить все, чему вас учили. Есть, люк закрыт. Ведь это ошибка, это нарушение техники безопасности. А самые суровые наказания в танковом биатлоне как раз-таки за нарушение техники безопасности. Это оружие, это мощная, грозная боевая техника. Здесь, конечно же, шутить ни в коем случае с этим нельзя. Итак, мишень в поле синего цвета, дальность 1600 метров. Сержант Алан Гвинджия. Ведет поиск цели наводчик-оператор. Мишень хорошо просматривается, в том числе и с судейской вышки. И вот он выстрел, долгожданный выстрел в направлении мишени. Итак, перелет. Перелет слишком высоко взял наводчик-оператор. Придется как минимум один штрафной круг уже пройти абхазской сборной. Механику-водителю поработать, так сказать. Еще один выстрел. Есть цель! Скорректировали огонь. С судейской вышки на прямой с радиосвязи. Всегда тренер сборной со своим экипажем. И вот он как раз-таки может и скорректировать огонь с судейской вышки, наблюдая в бинокль. Возьми немного выше, ниже, левее, правее. И вот третий выстрел. Два штрафные круга назначает главный судья. Недолет. Перелет в цель и недолет. Посмотрим в повторе. В отличие от первого дивизиона, дополнительные боеприпасы не используются. Все, результат зафиксирован. Одна мишень поражена. Продолжает движение экипаж танка и придется пройти 1 километр. Итак, повтор. Вот как раз-таки перелет. Выше взял наводчик-оператор. Второй выстрел был результативным. Ну а с третьим вновь не удалось справиться. Но тем не менее, это индивидуальная гонка. Еще будет выступать и второй, и третий экипаж. Да, и вот он недолет, друзья. Вот он недолет. Брусвер. Ну что ж, 2 штрафных круга. Механик-водитель команды Абхазии. Курсант Алан Гвинджия ведет сейчас боевую машину. 21 год. Родился в городе Сухум. Но сейчас как раз-таки на его плечах основная задача — привести команду как можно быстрее к следующей огневой задаче. А пока сборная Южной Осетии загружает боеприпасы. Прекрасная слаженность действий. Здесь важно понимать друг друга без слов. Каждое движение руки, ноги отработано фактически до автоматизма. Ведь этот норматив выполняется также и в парке боевых машин. Экипажи не используют даже снаряды, прорабатывают этот эпизод, подают снаряды, используя, как говорится, подручные средства, чтобы это могло быть как можно быстрее, отточеннее и лучше. Повтор нам продемонстрировали сейчас сборная Южной Осетии. Спорный момент. Был задет столб. Ну, на повторе нам показали. Скорее всего, будет назначена штрафная площадка. А пока докладывает командир танка о том, что готовы начать движение и открыть огонь по мишеням номер 12. Ну что ж, пожелаем удачи сейчас на экипажу Южной Осетии. Командир танка, подполковник
Теймураз Губаев. Участвует уже второй раз в танковом биатлоне. С 1999 года в вооруженных силах Республики Южная Осетия. Ну что ж, это, скорее всего, это самый представитель команд в самом высоком воинском звании, подполковник. Есть майоры, есть капитаны, есть лейтенанты, но вот подполковник пока первый. Итак, внимание, мишень в поле 1600 метров, Южная Осетия. И вот он выстрел! Есть цель! Прекрасно, вторая мишень появится через считанные секунды в том же духе работать. Мали, на удивление, друзья мои, первый раз участвовал в танковом биатлоне и в своем заезде поразила 3 мишени номер 12. Справилась с задачей, но пока у нас Таджикистан также выполнил на оценку отлично первую огневую задачу. А вот и мишень зеленого цвета, имитирующая вертолет противника, зеленого цвета для сборной Таджикистана. Командир танка будет вести стрельбу и открывает уже огонь. Есть цель! Срабатывает фаер ярко, демонстрируя нам отличный результат командира танка. Есть цель поражена, можно продолжать движение. Хорошо идет таджикская сборная. Очень хорошо идет таджикская сборная. Разряжает оружие, докладывает о готовности продолжить движение по трассе конкурса. А вот сборная Южной Осетии продолжает наблюдать, как наводчик-оператор ведет поиск цели. Ведет поиск цели. Ну что ж, видно ее и с вышки хорошо видно. Эту мишень просматривается. Но пока не удается. Быть может, техническая помощь необходима. Пока информации не поступает от экипажа. — 1700 метров. Уточняем у судьи состязаний, в чем проблема, в чем дело, друзья. Повтор посмотрите. Ох, как заносит, друзья мои, экипаж Абхазия. Механик-водитель, ну, поторопился, мягко сказать, поторопился, поспешил и потерял драгоценное время. Занесло боевую машину, придется ее выравнивать на трассу. Нужно быть повнимательнее и поосторожней. Итак, докладывает сейчас тренер сборной Южной Осетии, что у экипажа есть какая-то техническая проблема. Открывается люк. Открывается люк, и сейчас, по всей видимости, затребует технической помощи, друзья мои, экипаж Южной Осетии. Но в любом случае техническая комиссия разберется, в чем была проблема, была ли вина экипажа в этой ситуации, либо ее не было, и поэтому время сейчас на одном секундомере останавливается, на другом секундомере продолжает вести отсчет для команды Южной Осетии. По той причине, что если экипаж не виновен в технической задержке, так сказать, стрельбы, то время, которое затрачено на устранение технической задержки, будет вычитаться. На экранах тренер осетинской сборной наблюдает за своим экипажем. Ну, пока продолжает наблюдать. Продолжают наблюдать все болельщики. Большим вопросом, в чем же дело, что происходит, почему осетинская сборная не ведет огонь. А вот и Абхазия, друзья, продолжает движение, завершает первый круг. Посмотрим отсечку по времени. Таджикистан 15 минут 21 секунда уже позади, но Таджикистан выполнил уже и вторую огневую задачу. А вот абхазская сборная завершает первый круг. Итак, отсечка по времени. На 2 минуты 40 секунд отстают от Таджикистана. 11:08. Здесь осторожно, повнимательнее механику-водителю. Колейный мост. Ох. Опасно, очень опасно. Механик-водитель спешит и торопится. Но нельзя его за это, конечно же, винить. Ведь каждый член экипажа старается выложиться на полную катушку, на максимум, чтобы как можно быстрее успеть выполнить все задачи этого заезда.
Итак, люк открылся после жесткого преодоления препятствия. Открылся люк. Нужно будет останавливать машину, закрывать люк. Итак, повтор, внимание. Прыжок очень сильно разогнался. И вот здесь начал болтать танк. Мы видим, не выровнял боевую машину. Останавливается экипаж. Сейчас нужно будет обязательно закрыть люк. Это техника безопасности. Нужно быть поосторожнее, повнимательнее. Я думаю, обязательно сегодня на судейской коллегии получат указания экипажей, второй, третий экипаж. Будь осторожнее. Лучше уж не торопиться, но не допустить травматизма. Техническая комиссия, техническая группа выдвинулась к танку Южной Осетии. Сейчас разбирается, в чем причина задержки. Экипаж на башне, в танк отправляются сейчас представители Уралвагонзавода. На экранах сборная Таджикистана. Продолжает движение. Остался один круг для таджикской сборной. Но очень радует нас Таджикистан в этом году. В сравнении с прошлым, знаете, выступление достойно первого дивизиона. Я напомню о том, что команда, ставшая победителем второго дивизиона, автоматически попадает в первый дивизион в следующем году. 17:30 ровно. 17 минут 30 секунд ровно по завершению преодоления второго круга индивидуальной гонки. Осталось совсем немного выполнить еще одну огневую задачу. Это стрельба из спаренного пулемета ПКТ калибром 7,62 мм. Дорогие друзья, хотел бы еще раз напомнить о том, что завтра, 25 августа, здесь на полигоне Алабино нас с вами ждет заезд, в котором участвует команда Российской Федерации. Наши соперники в этом заезде экипаж Узбекистана и Китая. Очень будет яркий, интересный заезд. Я вас уверяю, от Российской Федерации выступают представители Южного военного округа. В первом заезде были представители Восточного округа. Ну и показали неплохой результат. 19 минут 34 секунды. Конечно, это не предел, нужно лучше. Нужно лучше. Итак, друзья, ну что ж, сейчас принимает решение сборная Абхазии заменить танк. Заменить танк после преодоления препятствия, такого жесткого преодоления препятствия. Экипаж вынужден менять танк. Есть такая возможность. Танк можно менять по требованию, так сказать, руководителя команды, тренера команды. Но в любом случае, по чьей бы вине не осуществлялась замена. Виновен экипаж, невиновен экипаж. Обязательно штрафной круг. За замену танка придется пройти 500 метров. Да и время, сколько потрачено, друзья, на как раз-таки этот самый процесс. Танку пришлось остановиться, закрывать люк. Кстати, называется у танкистов этот нижний люк «Люк героев». Но это, конечно же, сарказм, друзья мои. Так шутят танкисты. Продолжает преодоление трассы. На экранах экипаж Таджикистана. Третий круг. 19:45 время. Давайте посмотрим результаты. Результаты заезда второго дивизиона. Мьянма 28:57. Очень хорошо прошли индивидуальную гонку. Киргизия 32:12. Лаос 32:50 и Мали 40 минут 50 секунд. Ну, Мали, еще раз повторю, пробный фактически заезд, пробное участие. Поэтому очень жесткая борьба развернется между Таджикистаном, Мьянмой, Киргизией. Завтра во втором дивизионе выступают Лаос, Киргизия и Мьянма. Сборная Таджикистана на экранах останавливается на участке загрузки боеприпасов. Последняя огневая задача для первого экипажа таджикской сборной. А вот и тренер сейчас, друзья, на экране Таджикистана. Ежегодно приезжает со своей командой. Ну и не зря это делают, по большому счету. Действительно провести серьезную работу над ошибками и так здорово подготовить команду. Это дорого стоит.
Боеприпасы загружены. Остается лишь только дождаться команды на открытие огня. Командир танка докладывает о том, что экипаж готов вести огонь. И поднимается мишень зеленого цвета, а мишень уже стоит. Мишень уже стоит и разрешает открыть огонь главный судья соревнований генерал-майор Глазков. 15 боеприпасов выделяется на ведение боевой стрельбы по данной мишени. 6 из них с трассирующими пулями. Прекрасно видно будет и трассы летящие. Да и в целом экипаж может скорректировать, наводчик-оператор может скорректировать свой огонь, наблюдая за как раз-таки трассирующие пули. Танк синего цвета. Сборная Абхазии заменила танк и продолжает движение по трассе индивидуальной гонки. Открывает огонь сейчас наводчик-оператор. Боеприпасы израсходованы. Мишень осталась цела и невредима. Придется пройти один штрафной круг и в дальнейшем уже финишировать. Да, подтверждает главный судья соревнования. Один штрафной круг назначен. По всей видимости, это будет ближайший штрафной круг. 500 метров придется пройти. Около 1 минуты. Около 1 минуты затрачивает экипаж на преодоление штрафной дистанции. Но в целом, если не поразить ни одной мишени, то это 2,5 километра. Что, собственно говоря, фактически пришлось сделать киргизской сборной. Одну мишень Киргизия в прошлом заезде поразила. От мишени номер 25 вертолета. Вот с мишенями танки, мишеней РПГ справиться не удалось. Среди второго дивизиона пока по выполнению огневых задач одни из лидеров — это малийцы. 4 мишени поразили из 5. Вот как раз таки именно к такому результату и пришли сейчас танкисты из Таджикистана. Препятствие Косогор. 2 Косогора на трассе конкурса, между ними Эскарп. Непростое препятствие, но пока поддается. Белый флаг поднял полевой арбитр, не было нарушений. Да из Косогора хорошо сходит сейчас экипаж Абхазии. Второй круг у абхазской сборной. Тренер на связи, постоянно на связи со своим командиром, корректирует работу. Сейчас ждет задача командира танка как раз таки. Это курсант Ферманян Армен. Стрельба из зенитного пулемета ожидает сборную Абхазии по мишени номер 25, имитирующую вертолет противника. Останавливается экипаж, глушит двигатель, и экипаж выходит из танка. Итак, ну что же дело, не удается выйти механику-водителю, а вот и выбирается сейчас из танка. Нужно построиться, осторожнее, не допустить травматизма. Загрузка боеприпасов. Пулеметная лента. Подает сейчас ее наводчику-оператору. Командир танка. И вот на экранах командир танка абхазской сборной. Первый экипаж. Курсант Ферманян Армен. 18 лет, друзья. Молодой, перспективный военнослужащий, уроженец города Сухум. Помимо службы увлекается боксом. Итак, докладывает сейчас командир танка о том, что готов вести огонь по мишени номер 25. И вот она в поле. 900 метров. Итак, первая пулеметная очередь. И сразу же мишень поражена. Срабатывает фаер. Хорошо. Великолепная работа. Можно продолжать движение по трассе конкурса. Абхазская сборная. Нужно нагонять. Потерянное время затратили на замену машины, на как раз-таки остановку для того, чтобы закрыть люк. И действительно очень много времени было потрачено. Нужно закрыть сейчас, в том числе люк, и только после этого продолжить движение. Докладывает уже командир о том, что готовы, но видно нам прекрасно, что пока экипаж не был готов. Армен Ферманян на экране, командир танка. Задний ход. И сейчас отправляет главный судья соревнований на штрафной круг экипаж Абхазии. Но это не за отсутствие поражения
а за замену боевой машины. Напомню о том, что штрафной круг обязательный к прохождению в случае замены танка. Танки Т-72Б3. Все экипажи участвуют на танках, предоставленных российской стороной. Уникальные танки, как называют их уже благодаря танковому биатлону, гоночные болиды вооруженных сил России. Т-72Б3 – усовершенствованная модификация 72-й модели. Мощность двигателя 840 лошадиных сил. Главным отличием от предшественника является повышенная мобильность, более мощная силовая установка и усиленная огневая мощь. Также модернизирована система заряжания, позволяющая использовать самые современные боеприпасы. Итак, сборная Таджикистана, первый экипаж, завершает выступление в индивидуальной гонке. Хочется отдельно поблагодарить тренеров сборной, всем, кто приложил усилия к подготовке этого экипажа. Очень хорошо. 4 мишени из 5 поражены. Время немного более 27 минут. Браво, Таджикистан. Итак, считанные метры до финиша. Индивидуальная гонка для первого экипажа завершена. 27 минут 23 секунды. Если вернуться в 2020 год, то лучшее время у Таджикистана в прошлом году было 28:13. Уже улучшили, но блестяще. Молодцы. Молодцы, давайте вспомним еще раз. Экипаж, старший лейтенант Муминов Саид Мумин. Командир танка, наводчик-оператор, старший лейтенант Муродов Фируз и механик-водитель, капитан Сейджон Мирзоев. Безусловно, есть перспектива у Таджикистана занять лидирующие строчки во втором дивизионе, а быть может даже и попасть в первый. Абхазия заменила танк, продолжает движение, пока у абхазской сборной второй круг. Впереди еще выполнение огневой задачи. Итак, напомню о том, что у нас пока еще не стартовал экипаж катера. Задержка стрельбы у Южной Осетии устраняет, встречает сейчас, выполняя воинские приветствия, тренерский штаб и судья Таджикистана. Благодарят свой экипаж. Ну, конечно же, мы еще раз хотим сказать спасибо за хороший заезд, спасибо за замечательное выступление. В томном ожидании представители катера. Первый экипаж готов начать движение, но пока главный судья не может дать команду. Не может дать команду, потому что Южная Осетия продолжает устранять задержку. Техническая группа на месте и сейчас разбирается, в чем проблема, в чем причина, можно ли ее устранить на месте или придется менять танк. Механик-водитель абхазской сборной подходит к препятствию противотанковый ров. Непростое препятствие, преодолевается без остановки. Ну и одно из важнейших на данном препятствии — это не задеть ни один ограничительный столб. А вы можете наблюдать, что столбы не только установлены на земле, но и подвешены на специальных устройствах. Поднимает белый флаг полевой арбитр. Не было замечаний, и экипаж отправляется на третий круг, где предстоит выполнить последнюю огневую задачу для первого экипажа в индивидуальной гонке. По результатам индивидуальной гонки будут отобраны экипажи, которые примут участие в эстафете. Так складывается, что все экипажи второго дивизиона смогут поучаствовать в эстафете. Потому что по правилам в эстафету проходит 8 команд. А у нас во втором дивизионе как раз-таки 8 команд и есть. Поэтому всем будет возможно поучаствовать в эстафете, за исключением Мали, так как Мали представлена одним экипажем, ну, попросту эстафету передавать некому. В том-то и отличие основной индивидуальной гонки от эстафеты, что в индивидуальном заезде один экипаж проехал 3 круга, выполнил 3 огневые задачи, на этом гонка завершена. А вот в эстафете первый экипаж преодолевает 4 круга, передает эстафету второму экипажу, далее второй экипаж 4 круга, потом передает эстафету третьему, ну и только лишь после финиширования третьего экипажа заезд считается завершенным. Гребенка
Абхазия продолжает движение. Участок в минно-взрывном заграждении в прошлом году был как раз-таки после гребенки, но в этом году он переехал на противоположный угол трассы конкурса. Перед бродом теперь размещается данное непростое препятствие. Тем самым немного усложнили еще трассу конкурса, так как раз-таки этот участок находится перед глубоким поворотом. Экипаж начинает маневрировать и пытаться зайти в поворот, и порой задевает мины. Поэтому было принято решение, что все же для проверки подготовленности танкового экипажа, механика-водителя, в частности, будет целесообразным данное препятствие как раз-таки установить на том месте, где оно теперь находится. Еще одно отличие в эстафете в этом году будет нас ожидать. Это появится дополнительное препятствие. Змейка после гребенки только для первого дивизиона. Но до эстафеты еще далековато. Первая эстафета состоится 31 августа. Далее 31 августа, далее 1 сентября. И финал долгожданный 3 числа нас с вами ждет. Финал 2-го дивизиона, ну а 4 сентября золотой финал танкового биатлона 2021 года. Подходит к Косогору сейчас механик-водитель абхазской сборной. 28 минут 11 секунд позади. Две мишени сумели поразить пока танкисты из Абхазии. Это третий круг. И это стрельба из спаренного пулемета. Сбивает столб сейчас. Сбивает столб сейчас экипаж. Придется пройти на пит-стоп и отработать контрольный осмотр машины. Еще затраченное время. Еще как минимум плюс минута. Да. Славно потрепал, как говорится, нервы сейчас экипажу. Механик-водитель останавливается, да и сам, по всей видимости, растерялся. И сам растерялся после столь непростого преодоления препятствия колейный мост. Замены машины, быть может, действительно нервы немного подводят. Это молодой парень, курсант Алан Гвинджи. 21 год ему. Впервые участвует в танковом биатлоне, остановился и допустил еще одну ошибку. Теперь это ошибка на эскарпе. Нельзя останавливаться. На эскарпе нужно сбросить скорость, но ни в коем случае не останавливаться. Повтор, внимание! Да, на выходе цепляет и сбивает ограничительный столб. Второй Косогор преодолевает без проблем и выходит на участок загрузки боеприпасов и ведения огня по мишени номер 9. Мишень стеклянная, видно будет нам прекрасно, если наводчик-оператор сумеет ее поразить. 15 боеприпасов выделяется, а вот экипаж Южной Осетии докладывает о готовности. Задержку устранили. Напомню о том, что экипаж Южной Осетии открыл огонь уже по первой мишени, открывал огонь и поразил ее. Одна мишень из 5 поражена. И вот он, второй выстрел. Есть цель! Ну что ж, несмотря на задержку, безусловно, тоже на нервах, тоже на эмоциях танкисты Южной Осетии. Но тем не менее, со второй мишенью справились. Третья мишень, дальность до цели 1800 метров. Катар! Катар начинает движение по трассе конкурса. И еще один выстрел. Есть цель! Ну, молодцы! Браво! Браво! Еще раз браво! Южная Осетия справляется с 3 мишенями и продолжит движение по трассе конкурса без штрафных кругов. Катарская сборная второй раз в этом году, второй раз в танковом биатлоне участвует. В этом году экипажи фактически на 100% повторяют тех, кто участвовал в прошлом году, те же самые ребята, поэтому трассу знают. Я думаю, что в этом году выступят значительно лучше. Южная Осетия пушку не поворачивает. Нельзя этого допускать. Нужно башню повернуть прямо. Продолжить движение. Вот теперь, да, вот теперь прямо. Ну что ж, все же немного понервничали ребята. Волнение, безусловно, прикрывают всем иллюзии, и танкисты в том числе, друзья. Повтор.
прекрасно. Очень четко пробивает мишень номер 12. Абхазская сборная. Ну, хорошо подготовлены ребята. Также провели работу над ошибками по результатам прошлого года. Команда Катара на экранах. Останавливается, глушат двигатель. Нужно всем выйти из боевой машины и начать загрузку боеприпасов. Оперативно работать. Каждый занимает свое штатное место. Механик-водитель подает боеприпасы. Вес снаряда 16 килограмм. Ну, если так себе представить, взять пудовую гирю, поднять вот над своей головой и подавать ее следующими. Тоже непростая задача. А танкисты, ну, по своей природе не самые крупные люди. Чтобы быть танкистом, как говорится, нужно быть ростом не более 170 сантиметров желательно, чтобы было комфортно и удобно в боевой машине. И молодые ребята спокойно делают это, спокойно. Останавливается экипаж сейчас Абхазия. Уточним, в чем проблема. Экипаж остановил машину и получил задачу выйти из боевой машины. А Катар загружает боеприпасы, друзья. Немного остается времени до завершения загрузки. Стоят, держат артиллерийские выстрелы. Наблюдает сейчас за работой своего экипажа тренер и судья катарской сборной. Но не спешат катарцы. Делают, наверное, все четко, правильно, не нарушая порядка выполнения поставленных задач. Пусть уж лучше не так быстро, но правильно. Загрузили боеприпасы и после доклада командира танка о готовности к движению отправятся на участок ведения боевой стрельбы. Сейчас напомню, сборная Катара в прошлом году выступала, показала время, лучшее время 42 минуты и 3 секунды. Катар готов открыть огонь. Мимо трибун проносится танк желтого цвета. Это сборная Республики Южная Осетия. Внимательно, осторожно! Люк открылся, нужно закрыть люк. Итак, остановились представители Катара и будут вести боевую стрельбу. Три мишени для катарской сборной. Ну что ж, удастся ли поразить мишени, узнаем уже совсем скоро. В прошлом году, к сожалению, мишени не поддавались катарским танкистам. Но все опыт. Год прошел, потренировались и, быть может, сейчас покажут нам лучшую боевую стрельбу. Экипаж Южная Осетия на экранах продолжает движение. Второй круг на данный момент. Впереди еще минимум одна огневая задача. Механик-водитель сборной Южной Осетии, старший лейтенант Салтан Кулухов. «31 минута 28 секунд на данный момент. Но не забываем о том, что была задержка при стрельбе, и техническая комиссия определит, была ли вина экипажа, либо экипаж не был виновен. В этом случае тогда уже будет корректировка по времени. Это возможно, это не исключено, это допускается решением судейской комиссии, решением судейской коллегии. Итак, красный докладывает о готовности. Катар будет вести боевую стрельбу. Ну что ж, внимание! Так, внимание, ведет поиск цели наводчик-оператор сборной Катара. Сержант Хамед Хисам Хамед.
Уроженец города Доха. Второй раз участвует в танковом биатлоне, как фактически и весь экипаж. Активно развивает свой профиль в социальных сетях, увлекается социальными сетями, в свободное время занимается футболом и очень сильно любит финики. Да, удалось поговорить фактически с каждым участником танкового биатлона, узнать об их интересах, немного узнать об их семьях. С удовольствием делились информацией, с удовольствием рассказывали о своих женах, о своих детях, о своих родителях, о своих увлечениях, танкисты. Вы знаете, это действительно люди с большим, теплым, добрым сердцем, но управляют грозной, мощной боевой техникой. Сборная Южной Осетии в это время готовится выполнить огневую задачу по стрельбе зенитного пулемета «Корт». Калибр его 12,7 мм. Стрелять будет командир танка. Я думаю, через несколько мгновений нам уже покажут и мишень номер 25, а пока Катар. Катар сосредоточенно, готовится открыть огонь, ведет поиск цели. И вот он, выстрел! Итак, вторую цель приготовится поднять командует главный судья. Нет попадания, придется пройти как минимум один штрафной круг. 1700 метров. Итак, в это время открывает огонь командир танка сборной Южной Осетии, первый экипаж. Есть цель! Цель поражена, срабатывает фаер. С первой очереди фактически командир танка Южной Осетии, подполковник Губаев Таймураз справляется с задачей. Рано начинает движение. Нельзя этого делать. Нужно сначала занять позицию в танке, закрыть люк, и только тогда это, как говорится, может привести к неприятным последствиям. Итак, Катар вторую мишень также не сумел поразить. Обстрелял, но поразить не удалось. И третья мишень в поле, 1800 метров, дальность до цели. Наводчик-оператор ведет поиск цели, но, к сожалению, пока не удается ее найти. У Катара позади 9 минут 17 секунд. Я напомню о том, что сборная Катара в прошлом году выступила с лучшим результатом 42 минуты и 3 секунды. Итак, докладывает сейчас на судейскую вышку командир танка о том, что видит мишень, просит разрешения на открытие огня. Да, не обязательно каждый раз запрашивать разрешение на ведение боевой стрельбы. Самостоятельно наводчик-оператор, еще раз повторю, ведет поиск цели. Нашел, открыл огонь. Нашел, открыл огонь. И с третьей мишенью абсолютно то же самое. Запрашивают разрешение на ведение огня в целом. Докладывают о готовности. И после этого получает разрешение. Руководитель дает команду «Огонь». И тогда уже экипаж самостоятельно ищет цель и обстреливает ее. Итак, друзья, с нетерпением ждем мы боевой стрельбы, но, к сожалению, пока экипаж огонь не открывает. Да, непростой заезд на фоне первого дивизиона, но, тем не менее, команды, участвующие во втором дивизионе, постоянно набирают опыт, делятся своим опытом более сильной командой первого дивизиона с экипажами, приезжающими для участия во втором. Кроме того, в соответствии с международными договоренностями, некоторые страны обращаются за помощью к Российской Федерации по вопросу подготовки танковых экипажей. Россия, Министерство обороны Российской Федерации готовит, и есть такие случаи. Безусловно, Вьетнам в этом году готовился, Мьянма, Южная Осетия, Абхазия, немалое количество стран готовились, Киргизия, Узбекистан. Наши двери открыты.
Пожалуйста, приезжайте, готовьтесь, мы поможем, мы подскажем, покажите настоящий танковый биатлон. У Катара проблема сейчас, говорит, да. Не получается открыть огонь. Катар говорит, не удается, докладывает командир танка. Итак, будет сейчас разбираться техническая комиссия, по всей видимости, придется выйти к танку и помочь катарской сборной. Но, как мы знаем, на вооружении у государства Катар Т-72Б3 пока не стоят. Стоят другие танки. Поэтому, быть может, немного не хватает опыта участия, использования танков Т-72Б3. Южная Осетия на экранах, друзья. По решению главного судьи соревнований техническая помощь выдвигается к экипажу Катара. А мимо кургана славы проносится Южная Осетия. Отправляется на третий круг. Впереди еще одна огневая задача. Отсечка по времени. 38 минут 47 секунд. Но время, я думаю, что не окончательное. Друзья мои, это может быть. Такое бывает. Ух, как неосторожно! Очень сильно рискуют. Очень сильно рискуют механики, водители. Ведь при таком прыжке, при таком скачке попросту можно сбить прицельные приспособления. Можно получить травму экипажу внутри с легкостью. Поэтому нужно все же поосторожнее. Я думаю, сегодня на заседании судейской коллегии главный судья соревнований попросит экипажа все же быть поосторожнее и не допускать таких сложных преодолений данного препятствия. Техническая помощь уже здесь, уже на месте. Представители Уралвагонзавода, одного из крупнейших машиностроительных предприятий в России, который является признанным лидером мирового танкостроения. И в этом году, в 2021 году, предприятие отмечает свое 85-летие. 11 октября 1936 года с заводского конвейера сошел первый большегрузный вагон, а в декабре 1941 первый танк Т-34. За 4 военных года на Уралвагонзаводе было выпущено 25 914 легендарных 34-ок танков, признанных и союзниками, и противником лучшим танком Второй мировой войны. Это больше, чем на всех предприятиях вермахта вместе взятых. Практически каждый второй танк, принявший участие в боевых действиях, сошел с конвейера Уралвагонзавода. Послевоенные танки Уралвагонзавода также известны на весь мир. Каждому из них можно применить слова «первый», «уникальный», «единственный». Это и Т-54, Т-55, Т-62 и самый массовый танк последней четверти 20 века Т-72. 72-ка дважды занесена в Книгу рекордов Гиннесса. Модификации 72-ки составляют основу сухопутных войск, внимание, больше, чем 40 стран мира. И сегодня, спустя полвека, модификации этого танка остаются в строю, чему вы можете убедиться прямо сейчас. Здесь на танковом биатлоне уже современные модификации Т-72Б3, знаменитого танка «Урал». Ну а в целом танковые войска являются неотъемлемой частью сухопутных войск России. Главнокомандующий сухопутными войсками генерал армии Олег Леонидович Солюков. Они обеспечивают огневую поддержку, оборонительные и наступательные операции, действия пехотных подразделений. Вооружение танка обладает большой мощью и уникальными тактико-техническими характеристиками. Но мы с вами наблюдаем ведение боевой стрельбы из танковой пушки штатными 125-миллиметровыми артиллерийскими выстрелами. Но, кроме того, танки способны и осуществлять пуски противотанковых управляемых ракет, друзья. И сегодня мы с вами это увидим в рамках динамического показа огневых и ходовых возможностей вооружения военной специальной техники Международного военно-технического форума «Армия-2021». Да, сегодня в 15 часов, да и всю неделю на полигоне Алабино в 15 часов будет проходить динамический показ огневых и ходовых возможностей вооружения военной техники Вооруженных сил Российской Федерации, стрельба танков, бронетранспортеров, боевых машин, пехоты, огонь, артиллерия и многое-многое другое ждет нас с вами в рамках динамических показов. Но пока вернемся на трассу танкового биатлона. Экипаж Южной
Осетии готовится вести боевую стрельбу по мишени номер 9. Дальность до цели 600 метров. Наводчик-оператор ведет поиск цели. Мы видим, вращает немного башней. Это лейтенант Андрей Шабанов. 26 лет Андрею. Уже второй раз выступает в танковом биатлоне. Нужно попадать. Обязательно нужно попадать по мишени. Ведь ни в коем случае тратить время уже нет возможности. Этого делать нельзя, потому что времени не так много затратили. Мы помним, была серьезная задержка. Техническая комиссия доложит главному судье сегодня на судейской комиссии. Обо всем, конечно же, обговорят со всеми представителями судей. От каждой страны 19 стран, 19 судей, ну и 20-й судья, главный судья соревнований от Российской Федерации. Страна, принимающая участие, как правило, и назначает главного судью конкурса. Так, техническая группа представителей Уралвагонзавода отправляется в зону ожидания. Ну, хотелось бы, чтобы больше в этом заезде не пришлось им помогать экипажам. Мишень не поражена. Мишень не поражена, друзья мои. Придется пройти один штрафной круг Южной Осетии. Еще 500 метров. К сожалению, всех болельщиков, ну и, конечно же, тренера сборной. Но, тем не менее, вся надежда на механике водителей. Быть может, удастся немножечко поднагнать время, но ни в коем случае не нарушать порядок преодоления препятствий. Одна еще мишень остается у сборной Катара. Дальность до цели 1800 метров. Задержка устранена. Нужно пушку опустить ниже как минимум. Но, по всей видимости, наводчик-оператор услышал мой голос и опускает пушку. Сейчас ведет поиск цели. Итак, продолжает вести поиск цели, но пока цель целая и невредима. К сожалению, обязательно нужно осуществить выстрел, ведь боеприпас загружен. Ни в коем случае нельзя продолжать движение по трассе конкурса с загруженными боеприпасами. Это самое строжайшее нарушение, которое можно только себе представить, за которое экипаж сразу же дисквалифицируется. Но такого еще не было у нас никогда в танковом биатлоне, ну и, надеюсь, никогда и не будет. Ну а представители Южной Осетии на третьем круге завершают выступление в индивидуальной гонке. Первый экипаж. Наводчик-оператор Кулухов Салтан, старший лейтенант. В прошлом году принимал участие в конкурсе танковый биатлон. И вот он как раз-таки штрафной круг, штрафная дистанция. 500 метров придется пройти экипажу за непораженную мишень номер 9. Обязательно после каждого заезда вся судейская комиссия, все члены судей, которые участвовали в заезде, отправляются к мишеням, осматривают мишени на предмет их поражения. Ну, за редким исключением может произойти такое, что могло быть не видно, было ли поражение или нет, хотя со всех ракурсов нам прекрасно в трансляции показывают попадание по мишеням. Но, тем не менее, правило есть правило. Судьи должны поехать, убедиться, осмотреть, сфотографировать мишени и уже вечером на заседании судейской коллегии обсудить результативность выполнения огневых задач. Ну что ж, у многих вопрос, а что с абхазской сборной? Друзья мои, в Абхазии явно сегодня, как говорится, не их день. Мы видим как раз-таки сейчас
Объезжает экипаж Южной Осетии своих братьев абхазов. И ребята стоят. Техническая неисправность, которую не удается устранить. Не удается финишировать абхазской сборной экипажу сейчас в индивидуальной гонке. Ну что ж, это соревнование, это состязание. И, конечно же, случиться может все, что угодно. Ну, вот для Абхазии сегодня не самый лучший день оказался в рамках проведения конкурса «Танковый биатлон». А Южная Осетия приближается к финишу. 47 минут 57 секунд на данном этапе. Пока время, я думаю, еще скорректируется с учетом той задержки, которая была при выполнении первой огневой задачи. Экипаж подготовлен, и это подтверждает нам как раз-таки то, что мишени, это номер 12, были поражены все. Наводчик-оператор замечательно справился с задачей, и я очень сомневаюсь, что была какая-то задержка, связанная с самим военнослужащим. Устранили техническую задержку представители Уралвагонзавода, доложат главному судье, и тогда уже примут решение, необходимо ли данное время, затраченное на устранение технической задержки, вычитать из общего результата, либо оставить время прежним. Так, приближается к последнему препятствию в индивидуальной гонке первый экипаж. Это препятствие противотанковый ров. Нельзя задеть ни один ограничительный столб, и нельзя ни в коем случае останавливаться. Вот здесь газу должен дать механик-водитель, а полевой арбитр поднять белый флаг. Ведь не было нарушений. Все так и есть. Итак, Южная Осетия финиширует в индивидуальной гонке. Командир танка подполковник Теймураз Губаев. Наводчик-оператор лейтенант Андрей Сабанов. Механик-водитель старший лейтенант Салтан Кулухов. Южная Осетия. Браво! Молодцы. Второй дивизион и очень хорошее выступление. Пока время 49 минут и 23 секунды. Отставание 22 минуты от Таджикистана. Но все еще может измениться. Итак, на экранах экипаж. Вернемся в 2020 год и посмотрим результаты. Южная Осетия. 53 минуты 55 секунд было в прошлом году, друзья. И 31:49 у лучшего экипажа. 31 минута 49 секунд. Развивается флаг Южной Осетии, выполняет воинское приветствие, приветствует болельщиков, своих руководителей, тренерский штаб. Ну а в свою очередь тренерский штаб благодарит своих парней, своих ребят за хорошее выступление в этом заезде. Молодцы, показали все, чему научились, все, на что способны. Я уверен, с каждым годом команда будет выступать все лучше и лучше. Браво! Итак, сборная Катара пока ждет, томно ждет устранения технической задержки. Сидят на башне пока на данный момент танкисты Катара и грустно ожидают. Ну что ж, пока опыта не хватает опыта катарской сборной, но тем не менее, конечно, нельзя останавливаться, нужно узнавать, изучать, набираться больше опыта, участвовать в конкурсе, делиться профессиональными навыками как со своей стороны, так и интересоваться у своих коллег-танкистов, ведь все открыты. Для этого есть площадка армейских международных игр, существует площадка армейских международных игр. Это игры дружбы, это игры, на которых делятся опытом военнослужащие стран-участниц. Всего в этом году в армейских международных играх 34 конкурса. 7 конкурсов возложены только на главное командование сухопутных войск. Это и танковый биатлон, и суворовский натиск, и конный марафон, чистое небо, конкурс мастера артиллерийского огня, отличники войсковой разведки. Ну и, конечно же, конкурс снайперов, один из многочисленных, который в этом году впервые проводится в 2 странах. На территории Республики Беларусь и Социалистической Республики Вьетнам. Снайперский рубеж. На экранах команда Южной Осетии. Молодцы. Ликуют. Конечно же, прекрасное настроение. Улыбки на лицах сейчас и тренеров. Вот подходят, обнимают друг друга. Здесь на судейской вышке машут своим ребятам. Да, друзья, вот мы как раз наблюдаем сейчас тренерский штаб. Радостные лица, улыбки.
Положительные эмоции. Хотелось бы, чтобы каждый день положительные эмоции веяли на полигоне Алабино. Не только у участников, но и у зрителей, которые здесь присутствуют, смотрят, поддерживают и болеют за страну-участницы. Дорогие друзья, в военно-патриотическом парке культуры и отдыха «Патриот» развернулась уникальная в своем роде фан-зона армейских международных игр с интереснейшими экспозициями, рассказывающими о каждом конкурсе, проводимом в рамках армейских международных игр. Вы можете почувствовать себя в роли снайпера снайперского рубежа, танкиста танкового биатлона и многих других участников армейских международных игр. Представлено огромное количество тренажеров, реальных тренажеров, на которых тренируются члены экипажей, военнослужащие Российской Федерации при подготовке к конкурсам армии. А также открыт музей армейских международных игр. Также очень интересная площадка, где можно увидеть и окунуться в атмосферу конкурсов армии, проходящих на территории стран-соорганизаторов, а также и в Российской Федерации. Обязательно посетите эти уникальные места в военно-патриотическом парке культуры и отдыха «Патриот». Сборная Катара пока так и находится на площадке ведения боевой стрельбы. Будет ли открыт огонь, будет ли продолжена гонка, узнаем сейчас моего главного судьи соревнований. Но пока экипаж находится внутри боевой машины. Напомню, завтра мы с вами ждем с нетерпением заезда Российской Федерации. Вторые экипажи выступают от России Южный военный округ. Также с нами в заезде Узбекистан и Китай. Во втором заезде Лаос, Киргизия и Мьянма. Индивидуальная гонка проходит до воскресенья включительно в течение всей недели. До 29, соответственно, августа. 30 августа состоится церемония жеребьевки полуфинальных заездов эстафеты. 31 августа полуфиналы, 1 сентября полуфиналы также. Далее 3-4 финал 2 и 1 дивизиона. Золотой финал 1 дивизиона состоится 4 сентября. Ну и уж 4 сентября мы узнаем, кто же стал победителем, чемпионом танкового биатлона и набрал самое большое количество медалей в целом в армейских международных играх. Сегодня в 15 часов состоится первый полномасштабный динамический показ возможностей ходовых, огневых возможностей вооружения, военной техники Министерства обороны Российской Федерации. Очень яркий показ ожидает, и также показы будут продемонстрированы сегодня, завтра, послезавтра, а также в пятницу и в субботу, все дни на этой неделе в рамках Международного военно-технического форума военнослужащие Вооруженных сил Российской Федерации покажут боевую огневую мощь современной техники. Здесь и боевая стрельба танкистов, также и противотанковыми управляемыми ракетами, а также мотострелков на бронетранспортерах, БТРах. Представители различных войск, таких как радиационно-химической и биологической защиты, откроют огонь из знаменитых санцепёков следующего поколения тяжелых огнеметных систем «Буратино». Конечно же, ракетные войска и артиллерия будут представлены серьезной группировкой, так сказать, подразделений в рамках динамического показа. Откроют огонь в том числе и реактивные системы залпового огня «Торнадо-Г». И многое-многое другое увидим мы с вами в рамках динамического показа в 15 часов. А пока на экранах танк красного цвета команды Катара. Закрывает люк. Нужно обязательно выстрелить в 3-й раз, ведь боеприпас загружен. Забирает сейчас экипаж Абхазии, танк Абхазия, если быть точнее. Техническая неисправность, которую не удалось
прямо сейчас, здесь, на трассе устранить. Поэтому экипажу финишировать не удалось. Но есть еще второй и третий экипаж. Будем надеяться, что удастся ребятам показать себя с высокопрофессиональной стороны. Таджикистан 27-23. Очень хорошее время. Если сравнить с командами второго дивизиона, выступившими ранее. Пока это лидер. Пока это лидер. Таджикистан на первой строчке среди команд второго дивизиона. А далее идет Мьянма. 28 минут и 57 секунд. За ней следом Киргизия, Лаос, Мали, Южная Осетия. Ну, Южной Осетии время еще может быть скорректировано в связи с той технической задержкой при выполнении первой огневой задачи. Итак, нужно обязательно разрядить танк. Будет ли продолжать заезд или нет, примет решение судейская коллегия совместно с представителями команды, безусловно, судьи и главного тренера катарской сборной. Но трудно то, что испытывает трудности экипаж, видно, как говорится, невооруженным взглядом. И вот он выстрел. Ну, о попадании пока говорить не приходится. Тем не менее, выстрелили. Танковая пушка разряжена. Можно продолжать движение по трассе конкурса. Закрывает люк наводчик-оператор, и механик-водитель продолжит движение. Экипаж принимал участие в прошлом году. Друзья мои, командир танка, сержант Дахим Хамед Дахим, очень интересно увлекается просмотром верблюжьих бегов. Это его хобби. Участвует второй раз, уроженец Саудовской Аравии. 25 лет ему. Итак, ждем доклада от командира танка катарской сборной о готовности продолжить движение. Ну что ж, пора продолжить движение. К сожалению, пока не удается. Ну, понервничали, поволновались. Непростой заезд для катара. Да и в целом, вы знаете, довольно-таки оказался сложный заезд для всех команд, за исключением Таджикистана. Таджикистан результат хороший, а вот и Южная Осетия была задержка. В Абхазии так и вовсе не удалось финишировать. Ну а катеру фактически никак не удается начать эту гонку. Прошли лишь только одно препятствие и выполнили огневую задачу. Сдает задним ходом сейчас экипаж и продолжит движение по трассе конкурса танковый биатлон. Да, продолжает движение по трассе конкурса сборная катара, первый экипаж. Механик, водитель в целом, не считать, подготовлен неплохо. Удалось поговорить с тренером. В чем проблема? Ну, ссылается на то, что все же на вооружение
не стоят танки Т-72Б3, поэтому экипаж испытывает трудности. Но со своей стороны могу сказать следующее. Все очень просто. Берите танки Т-72Б3, закупайте, ставьте на вооружение. И, пожалуйста, как говорится, никаких проблем не будет. Будет все получаться. Ведь танки-то замечательные. Танки на самом деле замечательные. И не зря они стоят на вооружении более чем в 40 странах. Различные модификации выпускает танков Уралвагонзавод. Конечно же, нельзя сказать о танке Т-90С, который без преувеличения сыграл решающую роль в современной истории танкостроения. Он является самым коммерчески успешным танком 21 века. Сегодня Уралвагонзавод продолжает поставлять в российские войска самую передовую бронетехнику. Это танк Т-90М «Прорыв» с новой башней и повышенным уровнем бронестойкости. Боевая машина поддержки танков БМПТ «Терминатор», которую сегодня мы сможем увидеть на динамическом показе возможностей вооружения и военной техники в рамках форума «Армия-2021». А БМПТ «Терминатор» нет аналогов в мире по сочетанию огневой мощи и защищенности. В ряду уникальных разработок Уралвагонзавода и единственный в мире танк третьего послевоенного поколения – это Т-14 на платформе «Армата». «Армата» – это принципиально новая и полностью российская разработка, без преувеличения абсолютно новое слово в мировом танкостроении. За свою историю Уралвагонзавод выпустил свыше 1 миллиона различных вагонов и более 100 тысяч боевых машин, что является абсолютным рекордом. Танки Уралвагонзавода стоят на вооружении 77 государств мира. День танкиста в России в этом году, хотелось бы отметить, отмечают 12 сентября. Не забудьте, пожалуйста, поздравить ваших знакомых, друзей танкистов. Если у вас нет знакомых танкистов, то приезжайте на танковый биатлон, знакомьтесь с танкистами и поздравляйте их с этим праздником 12 сентября. Танковые войска являются неотъемлемой частью сухопутных войск. Они обеспечивают огневую поддержку, оборонительные и наступательные операции, действия пехотных подразделений. День танкиста в России берет начало еще в советские времена. В 1946 году был учрежден праздник как дань уважения к профессии и придание важности этих подразделений в победе над вермахтом. Нынешняя дата определена указом Президиума Верховного Совета Советского Союза от 1 октября 1980 года. В некоторых городах было принято проводить парады на улицах, демонстрирующих технику. В Российской Федерации традиция чествования танкистов сохранилась по сей день, и я уверен, что никуда она не денется. Конечно же, нужно почитать этих замечательных ребят. Эта военная профессия принадлежит к одной из самых важных и опасных. В условиях применения противником высокоточного вооружения живучесть танка составляет не более 2 выстрелов, поэтому каждый из танкистов понимает всю ту опасность, находясь в боевой машине на поле боя. Но тем не менее танк является одним из самых передовых средств огневого поражения бронетехники противника в реальном боевом конфликте. Итак, завершили первый круг представителей Катара. Проходит сейчас препятствие, колейный мост. Есть препятствие преодолено, не было нарушений. Поднимает белый флаг полевой арбитр. Продолжает движение впереди гребенка. 2 косогора, между ними эскарп. Ну и выполнение очередной огневой задачи. Стрельба из зенитного пулемета «Кур» в исполнении командира танка катарской сборной. Командир танка старший сержант Дахим Хамед Дахим. Есть гребенка пройдена. Белый флаг поднимает арбитр после гребенки. В целом механик-водитель действительно большой молодец. Да, была задержка, да, была проблема при ведении боевой стрельбы. Но вместе с тем сейчас хорошо, уверенно по трассе. Пусть не очень быстро, но здесь не нужно торопиться ни в коем случае. Самое главное – не нарушать порядок преодоления препятствий. По сравнению с прошлым годом в любом случае виден, так сказать, результат. Виден результат работы тренерского штаба. В течение года, конечно же, никто, как говорится, время не терял. И, несмотря на отсутствие танков Т-72Б3 на вооружении Катара, экипажи готовились. Экипажи готовились, и механики, водители в первую очередь
что сейчас демонстрирует нам старший прапорщик Али Мохаммед Аль-Надиля. 25 лет ему, уроженец Саудовской Аравии, второй раз участвует в танковом биатлоне. Активно путешествует, увлекается баскетболом, несмотря на то, что имеет-то и не очень высокий рост. Как мы знаем, танкисты, ну, скажем, не самые высокие представители военных профессий. Преодолел препятствие Косогор. Но здесь нельзя останавливаться. Искарп, внимание, 90 сантиметров его высота. Ну, хорошо, хорошо, отлично. Поднимает большой палец вверх сейчас. Главный судья соревнований говорит, справились с задачей. Еще один Косогор. Заходит на Косогор механик-водитель. Не спеша мы видим, что скорость не более 25 км в час. Будет, поднимает белый флаг. Арбитр, не было зафиксировано нарушений. Останавливается экипаж. Нужно заглушить двигатель обязательно. Открывает люки. Всем построиться. Выходит из боевой машины представители катера. Построение нужно обозначить за боевой машиной. Есть. Можно начинать загружать. 15 боеприпасов калибром 12,7 мм. 6 из них, прошу прощения, с трассирующими пулями. Стрельбу будет вести командир танка Хамед Дахим. Дальность до цели 900 метров. Мишень красного цвета. И мишень имитирует низколетящую воздушную цель. Но как раз-таки пулемет, зенитный пулемет Корд и предназначен для борьбы с низколетящими воздушными целями, такими как зависший вертолет. Совместно работает сейчас, совместно действует командир и наводчик, помогает своему командиру наводчик-оператор. Это Хисам Хамед. Немножко посильнее можно толкнуть люк, он зафиксируется. Да, вот именно это и сделал сейчас наводчик-оператор. Но загрузить пока не получается. Не нужно торопиться, нельзя здесь суетиться. Осторожно, спокойно. Волнуются. Конечно же, волнуются катарцы, друзья мои. Еще раз напомню о том, что для них танк Т-72Б3 не тот танк, на котором они тренируются у себя в стране. Но, тем не менее, все еще можно исправить. Еще раз повторюсь, достаточно, как говорится, взять на вооружение танки Т-72Б3 и спокойно участвовать в танковом биатлоне. Итак, поднимает мишень сейчас представители полигона Алабина. Как ласково их называет главный судья, полигонщики, справляются хорошо со своими задачами. Мишени встают все вовремя. Наладили работу фаеров. В первом заезде были небольшие проблемы. Фаеры немного отсырели, была очень влажная погода. Но сейчас мы видим, фаера срабатывают замечательно при попадании даже одной пули по 25-й мишени загорается фаер. Но не исключено, что может такое случиться. Это техническая, как говорится, ситуация, которая может привести к не срабатыванию фаера. Для этого как раз-таки выходят на осмотр мишеней судейская коллегия каждого заезда, осматривает их визуально, фотографирует. И уже после этого свое заключение делает судейская комиссия на заседании судей, которое проводится ежедневно после заездов, ориентировочно в 16 часов здесь на полигоне Алабина. Нужно посильнее взвести ручку, нужно загрузить, боеприпасы загружены, но чтобы произошло досылание патронов в патронник, так сказать, нужно немного посильнее надавить на нее.
Слушай, пока не удается. Нужно закрыть крышку, а после этого уже досылать патрон в патронник. Так, техническая поддержка выдвигается. Техническая поддержка выдвигается к команде Катара. Ну что ж, друзья, пока у нас есть минутка, еще раз доведу заезды, которые нас с вами ожидают. 25 августа Китай, Узбекистан, Россия. Во втором дивизионе Лаос, Киргизия, Мьянма. 26 августа Вьетнам, Монголия, Сирия, Венесуэла. Во втором дивизионе Катар, Южная Осетия, Абхазия, Таджикистан. 27-го в первом дивизионе Сербия, Беларусь, Азербайджан, Казахстан. Во втором дивизионе Лаос, Киргизия, Мьянма. 28 августа Китай, Узбекистан, Россия, третьи экипажи. Во втором дивизионе Катар, Южная Осетия, Абхазия, Таджикистан. И 29-го два заезда первого дивизиона: Вьетнам, Монголия, Сирия, Венесуэла. И Сербия, Беларусь, Азербайджан и Таджикистан. Итак, закрывает крышку резко. Резко нужно сделать это. Итак, подтверждает сейчас главный судья. Да, выдвигается техническая поддержка. Придется помочь катарской сборной. Итак, в 2020 году принимали участие в танковом биатлоне 16 команд. Ну, если вспомнить места, которые распределились в прошлом году в первом дивизионе, 8-е место занял Кыргызстан, теперь участвует во втором дивизионе. На 7-й строчке оказались представители Сербии. На 6-м месте команда Узбекистана. На 5-й строчке сборная Казахстана. Не удалось немного дойти до финала, хотя в этом году все может измениться. На 4-й позиции представители Азербайджана. На 3-й строчке сборная Белоруссия. Вторыми стали представители Китая. И первое место у России. Во втором же дивизионе 8-е место заняла команда Абхазии. На 7-й позиции представители Южной Осетии. 6-ми стали представители Катара. Но здесь ситуация была следующая. Экипажи у команды у Абхазии и Южной Осетии были неполными и попросту в эстафете не участвовали. Поэтому по общему рейтингу получилось, что на 8-й и 7-й позиции. Приехала техническая поддержка. Ну что ж, помогут сейчас катарской сборной разрядить оружие, либо открыть огонь. Вернемся к местам второго дивизиона. В прошлом году на 5-й строчке оказались представители Конго. На 4-й представители Мьянмы очень хорошо выступают в этом году. 3-е место заняла сборная Таджикистана. 2-я позиция у лаосской сборной. И Вьетнам занял 1-е место в прошлом году. Теперь выступает в первом дивизионе и показывает очень хороший результат. Я думаю, что Вьетнам, забегая немного вперед, во второй дивизион не вернется. Так, готов открыть огонь. Командир танка докладывает сейчас об этом. Помогли загрузить боеприпасы в зенитный пулемет «Корт». Итак, внимание.
готовится открыть огонь, ведет поиск цели. Дальность до цели 900 метров. Ну что ж, огонь. Огонь, должен сказать, тренер. Итак, вновь придется помочь катарской сборной. Да, друзья, в тонном ожидании сейчас трибуны, да и главный судья, идет техническая группа, вновь возвращается. Бравые парни, которые помогут сейчас представителям Катара уже загрузить боеприпасы, рассказать, еще раз проинструктировать. Ну, волнуются, переживают, безусловно, друзья. Участие в танковом биатлоне — это высокая планка, и пусть это и второй раз для Катара, но тем не менее пока не удается ребятам справиться с нашим танком, с нашими пулеметами. И вот мы видим сейчас в действии, разбирается техническая группа. В чем проблема, в чем причина.
Так, техническая группа докладывает о том, что в связи с неправильными действиями, затем правильными действиями экипажа произошло утыкание в стволе пулемета, и придется менять пулемет сейчас. Итак, снимает пулемет техническая группа. Мы видим зенитный пулемет «Корд» разряжен, и экипаж продолжит движение. Продолжит движение по трассе конкурса. Итак, ну что ж, можно закрывать люки, продолжает движение. Вновь пока вся надежда на механика-водителя. Нужно нагонять потраченное время. Старший прапорщик Али Мохаммед Аль-Надиля. Итак, позади 59 минут 56 секунд. Напомню, в 15 часов состоится динамический показ огневых и ходовых возможностей военной специальной техники Министерства обороны Российской Федерации в рамках Международного военно-технического форума «Армия-2021». Хорошей традицией стало проведение армейских игр и Международного военно-технического форума в одно время. Все больше специалистов присоединяется и могут посмотреть современные образцы, перспективные образцы вооружения, военной техники, а также другой специальной техники в интересах оборонных ведомств и других ведомств, связанных с безопасностью. Ну а здесь, на полигоне Алабино, один из самых ярких эпизодов Международного военно-технического форума — динамические показы возможностей вооружения военной специальной техники. Продолжил движение танк красного цвета по трассе индивидуальной гонки. Осталось полтора круга. Выполнение еще одной огневой задачи — это стрельба из спаренного пулемета. Пулемет калибром 7,62 мм. Механик-водитель идет уверенно. Что ж, никаких претензий к механику-водителя ни в коем случае нет. И скорость хорошая. Мы видим, более 50 км в час развивается сейчас на прямолинейном участке движения по трассе конкурса. 56, 57 зафиксировано максимальное. Да, до 59 км в час сумел разогнать боевую машину механик-водитель старший прапорщик Али Мохаммед Аль-Надиля, уроженец Королевства Саудовской Аравии. 25 лет ему. Второй год участвует в танковом биатлоне. Увлекается путешествием и баскетболом. Впереди глубокий поворот, а перед ним нужно пройти еще участок в минно-взрывном заграждении.
Да, друзья мои, уточняет, я прошу прощения, все уроженцы Катара. Все уроженцы Катара. Сейчас тренер подтверждает информацию. Выходит сейчас из препятствия Брод, выбирается на противоположный берег, продолжает движение, немного остудил, так сказать, свою боевую машину. Можно ехать дальше по трассе. Впереди еще один глубокий поворот, пересечение, так сказать, финишной прямой. Далее отправиться придется еще на третью огневую задачу. Итак, прошли глубокий поворот. Впереди два препятствия. Два препятствия Косогора и между ними препятствие Эскарп. Ну, мы наблюдали с вами еще на прошлом круге. У механика-водителя получилось. Нет, я прошу прощения. Впереди противотанковый ров. Еще впереди финишная прямая. Показалось мне, что уже экипаж находится на левом фланге индивидуальной гонки, но нет. Пока мы будем наблюдать его сейчас перед курганом славы. Итак, противотанковый ров. Нельзя останавливаться, нельзя цеплять ограничительные столбы. Хорошо, ровно, гладко. Есть, выбирается из препятствия, продолжает движение. Белый флаг поднимает полевой арбитр. Ну что ж, вот и показался перед курганом славы танк красного цвета. Катар завершает второй круг. Друзья мои, ну блестящая работа механика-водителя. Великолепно. Действительно великолепно. Посмотрите, как радуется сейчас тренер сборной, он же и судья от Катара, работе своего механика-водителя. Но здесь никаких претензий абсолютно к его профессионализму. Молодец, подготовили механика-водителя. Я думаю, и второй, третий экипаж будет неплох в этом плане. Но все же надеемся, что с боевой стрельбой у второго, третьего экипажа получится, ну, скажем, немного лучше, чем у первого. Быть может, волнение, быть может, еще что-то, но, тем не менее, что имеем, то имеем. Пока поразить мишени не удалось. Прошли гребенку без нарушений. Вот именно на этом месте, друзья, именно на этом месте в прошлом году было препятствие. Участок минно-взрывном заграждения. В этом году он переехал. В эстафете вот на этом месте для первого дивизиона будет «Змейка». Принято решение в этом году усложнить немного трассу эстафеты для первого дивизиона. И как раз таки этот эпизод, этот момент и мы с вами понаблюдаем в эстафете. Эстафета начнется уже со вторника следующей недели, до 31 августа. Первая эстафета 1 сентября. Также два заезда эстафеты в один день будут проводиться. Эстафеты 1 и 2 дивизиона. 3 и 4 финалы 3 и 2 дивизиона и 4 сентября золотой долгожданный финал танкового биатлона 1 дивизиона. Итак, Эскарп, нельзя останавливаться. Есть, забрался. Хорошо, продолжаем движение. На одном дыхании. Фактически, но с небольшой остановкой, но уже на самом препятствии. Перед препятствием механик-водитель не остановился.
Останавливается танк, глушит двигатель механик-водитель. Экипажу нужно выбраться из боевой машины и загрузить 15 боеприпасов. Пулемет ПКТ, калибр 7,62 мм. Стрельба по одной мишени номер 9, имитирующий ручной противотанковый гранатомет. Ну что ж, ребят, давайте постараться, нужно отработать эту задачу. Будем надеяться, что получится выполнить огневую задачу. Удастся поразить мишень номер 9 наводчику-оператору. Да, наводчик-оператор, уроженец Катара, будет вести боевую стрельбу. 33 года ему. Второй раз участвует в танковом биатлоне. Итак, мишень в поле красного цвета. Все видно, хорошо, прекрасно просматривается мишень. Нужно закрыть люк. Закрывает люк сейчас механик-водитель. Ведет поиск цели наводчик-оператор. Пока огонь не открыт. هدفهم وين هم منه؟ كل الساعة واحدة. الهدف تقريبا منك ساعة Наблюдая за واحدة. действиями своего экипажа, судья и тренер команды государства Катар. وين الهدف سالم؟ Итак, дает огонь сейчас команду. Главный судья и, соответственно, тренер команды передает по радиоэфиру своему экипажу о том, что можно вести огонь. Экипаж говорит, видит мишень, видит цель. Что ж, доложил о том, что наблюдает цель и вновь продолжает вести ее поиск. Не удается прицелиться. Не удается прицелиться экипажу, пока, к сожалению, огонь не открыт.
Ну что ж, слышно, друзья мои, открывает огонь сейчас наводчик-оператор здесь, на судейской вышке. Он будет двигать. حرك Что, расстрелял حرك все боеприпасы? قلت لقد خلاص؟ Да, да. تحرك ريوس وحرك ريوس وحرك. حاولنا الحين على الاقل تكون في سرعه شوي تحرك اسرع. Ну что ж, друзья, мишень не поражена, боеприпасы израсходованы. Продолжит движение по трассе конкурса. Экипаж катера. Вновь все на плечах механика-водителя. Но, тем не менее, друзья мои, давайте не будем судить строго. Ни в коем случае. Каждый имеет право на участие, каждый имеет право на то, чтобы попробовать свои силы в танковом биатлоне. Абсолютно открыты двери полигона Алабино для всех желающих стран, танкистов, государств, которые пожелают и приедут поучаствовать в танковом биатлоне. Но, тем не менее, я думаю, сделают работу над ошибками, подумают о тех ошибках, которые были допущены, потренируются, и, быть может, на следующий год команда будет еще более подготовлена. Итак, на прямолинейном участке движения трассы конкурса остается совсем немного до завершения заезда этого. Да, заезд оказался долгим, непростым. Еще раз напомню о том, что Таджикистану, так сказать, удалось показать хороший результат, но вот у остальных команд все же что-то пошло не так. В Южной Осетии была задержка, в Абхазии, собственно, проблема техническая, которая не позволила завершить этот заезд. Ну, Катар заезд завершает, но тем не менее с боевой стрельбой, с выполнением огневых задач оказалось непросто. Итак, дорогие друзья, ну что ж, заезд завершается. Напомню еще раз о том, что завтра, 25 августа, нас с вами ждет заезд первого дивизиона, вторые экипажи Китая, Узбекистана и России. Во втором дивизионе сойдутся Лаос, Киргизия и Мьянма. С сегодняшнего дня, каждый день 15 часов, мы с вами сможем наблюдать динамические показы вооружения военной и специальной техники в рамках Международного военно-технического форума «Армия-2021». Приближается экипаж к броду. Осталось 4 препятствия и финиш катарской сборной. Продолжается танковый биатлон. Ждем мы с нетерпением эстафеты. Напомню, 8 команд с каждого дивизиона выходят в эстафету. Ну а в финал 4 команды. Как в первом дивизионе, так и во втором. Во втором дивизионе финал состоится 3 сентября и 4 сентября золотой финал танкового биатлона первого дивизиона. Курган преодолен без нарушений. На кургане основная задача механика-водителя правильно выбрать передачу и не допустить остановки и скатывания назад с препятствия. Так, глубокий поворот. Осторожно, механик-водитель уже не спеша
ведет боевую машину. Здесь нужно выровнять и четко, ровно пройти по ограниченному проходу, не зацепив ни одного ограничительного столба. 2 препятствия и финиш перед катарским экипажем. Ну и вот последнее препятствие для первого экипажа государства Катар. Противотанковый ров. Он замечательно справляется, поднимает белый флаг полевой арбитр. Финишная, прямая. Ох, и непростой получился заезд, друзья мои. Непростой, да, немного затянут, но тем не менее каждый экипаж имеет право продемонстрировать свои возможности, но впоследствии провести работу над ошибками и продолжать наращивать свое мастерство. Встречаем катарских военнослужащих на финише. Еще раз напомню, это были сержант Дахим Хамед Дахим, сержант Хамед Хисам Хамед и старший прапорщик Али Мухаммед Аль-Надиля. Время у катарской сборной 1 час 19 минут 27 секунд. Спасибо за внимание, друзья. Услышимся в рамках динамического показа возможностей военной техники Вооруженных сил Российской Федерации. С вами был комментатор Николай Федоров. До новых встреч!